Помимо различных паранормальных доказательств непреложного факта выживания личности после смерти физического тела, множество научных исследований и сложно воспроизводимых экспериментов, о которых мы все время с вами говорим, существуют и самые обычные способы убедиться в этом. Это может сделать каждый. Для этого нужно просто посмотреть вокруг и включить разум, задействовать мысль. Я уже рассказывал вам ранее об одном из таких способов. Задуматься о наличии у каждого из нас непостижимого внутреннего голоса, на протяжении всей жизни призывающего к добру и любви и осуждающего за нехорошие поступки, агрессию, ненависть и насилие. Это совесть или голос нашей бессмертной души. Через этот внутренний голос с нами также контактируют наши духовные наставники, ангелы-хранители и духовные друзья, помогающие нам на земном пути. Еще одно простое доказательство такого типа лежит прямо под ногами. Оно вокруг нас. Это кино, литература, музыка и другие виды искусства. Вы никогда не задумывались, почему, несмотря на то, что мы живем в мире полном войн, насилия, агрессии и зла, в мире, в котором в земном восприятии счастливый конец происходит далеко не всегда, а чаще всего вообще не происходит, в искусстве все иначе? Почему 99% фильмов завершаются хэппи-эндом? Почему пули, выпущенные в хороших персонажей, всегда летят мимо них? Почему добро всегда торжествует над злом? Потому что так они лучше продаются, скажете вы. И будете неправы. Маркетинг в мире искусства в последние годы, конечно, занял очень важные, едва ли не главные позиции. И, кстати, многие могли заметить, что это очень сильно сказалось на качестве продуктов искусства. Но, во-первых, это происходит только в последние годы. Во-вторых, многие люди, посвятившие себя творчеству, и я в их числе, прекрасно знают, что маркетинг в состоянии истинного творчества вообще не играет никакой роли. Никакие соображения о будущих продажах не приводят меня к необходимости оформления счастливого финала для героев моих рассказов и повестей, которые всегда писались исключительно в стол, с пониманием, что в нашей стране в наше время они никогда не будут изданы. И тем не менее, во всех моих рассказах и повестях счастливый финал присутствует, а любовь и добро торжествуют. Почему почти все песни и стихи мира о любви? Почему почти во всех фильмах и сериалах так или иначе присутствует любовная линия, в конце концов побеждающая и соединяющая сердца героев? Почему почти все искусство так или иначе базируется на принципах добра, справедливости и честности и прославляет эти принципы, пытается донести их важность до аудитории? Нелогичная для нашего сурового и жестокого мира, в котором правят деньги, ложь, жестокость и насилие ситуация, верно же? Многие творческие деятели говорят о том, что их идеи им не принадлежат и приходят как будто бы извне. Такие утверждения свойственны огромному количеству людей искусства, как великим композиторам и ученым прошлых веков, так и современным гениям кино и музыки всех возрастов, происхождений и вероисповеданий. Как будто кто-то загружает формулы, сценарии, ноты и образы будущих картин творцам в сознание. Например, фильмы «Терминатор» почти полностью пришли Джеймсу Кэмерону во сне во время болезни. А идеи, заложенные в эти, казалось бы, бездуховные боевики, оказываются вовсе не так просты, как кажется на первый взгляд. Бездушная машина смерти, созданная для убийств, постигла духовные ценности человеческого мира и научилась брать верх над своей программой, отказываясь от убийств и насилия. А в итоге пожертвовала собой ради выживания человечества. Странно, не правда ли? Будь искусство всего лишь отражением нашего мира и сознания, проживающего в этом мире, оно было бы наполнено страхами, ужасами и кошмарами, безнадежностью и мраком. Терминатор убил бы мать Джона Коннора еще в первой части, и настал бы Армагеддон. И каждый образчик такого искусства заканчивался бы неизбежной смертью и победой зла над добром.
Вместо этого мы видим совершенно обратную картину. Герои побеждают злодеев, выживают, влюбляются и укатывают в розовый закат. Дело в том, что творчество – это акт, берущий свое начало в духовном мире. Все творческое идет от нашего высшего «я», от души. Либо же в качестве подсказки посылается в наше сознание кем-то другим из-за пределья. Например, нашим духовным наставником или духом усопшего ранее творческого деятеля. Акты творения связаны с нашим материальным мозгом лишь опосредованно. Это совершенно уникальная духовная история. Счастливый конец, свет, любовь и добро, которыми наполнено человеческое искусство, обусловлены истинными ценностями нашего общего духовного дома, потустороннего мира. Там безраздельно властвуют любовь, добро и прощение. Поэтому, взятые непосредственно оттуда во время акта творения, они становятся центральным ядром почти в любых видах настоящего искусства. В подтверждение сказанного приведу слова Натальи Петровны Бехтеревой, доктора медицинских наук, в 1990-2008 годах научного руководителя Института мозга человека Российской академии наук. Наталья Петровна, на протяжении всей жизни будучи скептиком, в конце своей впечатляющей научной карьеры окончательно убедилась в продолжении жизни после жизни и автономной деятельности сознания, его независимости от материального мозга. Она говорила: Гипотезу о том, что мозг человека лишь воспринимает мысли откуда-то извне, я впервые услышала из уст Нобелевского лауреата профессора Джона Эклза. Конечно, тогда это показалось мне абсурдным, но потом исследования, проводимые в Санкт-Петербургском НИИ мозга, подтвердили: мы не можем объяснить механику творческого процесса. Мозг может генерировать лишь очень простые мысли, типа как перевернуть страницы читаемой книги или помешать сахар в стакане. Тысячи действий и поступков совершаются человеком под воздействием матриц памяти, простейших ячеек, касающихся лишь нашего обихода. А творческий процесс – это проявление нового качества, которое не содержится в этих матрицах. Как верующий человек, я допускаю участие Всевышнего в управлении мыслительным процессом, но как ученый я еще не нашла этому доказательств. Как человек, всю жизнь занимающийся творчеством, я могу подтвердить этот вывод на 100%. Повседневные действия совершенно не похожи на акты творения, будь то создание фильма, написание книги или даже создание этого видео. В моменты творения ощущаешь совершенно необъяснимые чувства, эмоции, едва уловимые и непостижимые, они каким-то удивительным образом, до конца непонятным даже самим творцам, рождают целые полотна, композиции, романы, стихи и фильмы. Что это, если не высшая духовная деятельность? Многие знают такое понятие, как вдохновение, которое необходимо для того, чтобы создать нечто. Без вдохновения невозможно выдавить из себя ни строчки, ни единой ноты. Но что такое вдохновение? И почему иногда оно есть, а иногда нет? И пока ученые бьются над этой загадкой, пытаясь найти ответ в физических клетках мозга, мы с вами уже отлично знаем его. Наличие или отсутствие вдохновения легко объясняется открытым или закрытым каналом связи с духовным миром. Когда мой самый родной и близкий человек, уже знакомый вам Даня, ушел в потусторонний мир, я несколько месяцев не мог написать ни одной строчки. Как бы ни старался, ни пытался, ничего не получалось. Слова отказывались ложиться на бумагу, получалась какая-то бездушная, пустая, бессвязная ерунда. Когда с помощью Дани я выполз из бездонной ямы горя и отчаяния, умение писать постепенно вернулось, и невероятно впечатляющие результаты этого вы можете видеть на страницах наших книг «Жизнь после жизни есть и я знаю», «Онкология и душа» и в видео на этом канале.
То, что вдохновение всегда пропадает в моменты душевной боли, слез, горя или отчаяния, также прекрасно согласуется с ранее рассмотренными нами в видео «Как горе живых влияет на мертвых» свидетельствами о том, что негативные эмоции блокируют связь с потусторонним миром и не позволяют ему достигнуть нашего земного сознания. Чтобы убедиться в непреложных фактах существования души и продолжения ее жизни после смерти физического тела, вовсе не обязательно быть медиумом. Лично видеть паранормальные явления, иметь экстрасенсорные способности или посещать спиритические сеансы. Достаточно обладать пытливым умом и внимательно изучать происходящие вокруг процессы. Даже эти, на первый взгляд абсолютно нормальные физические явления убедительно доказывают упомянутые факты и открывают возможность ступить на путь к свету, знаниям и любви, осознать смысл и цель нашего пребывания на Земле и приступить к их реализации, ради которой, как пелось в известной песне, все мы здесь сегодня и собрались. Это действительно так, и это действительно здорово. All you need is love.